Русское поле раскинулось ты во все стороны, словно сказочный ковер, расшитый искусными девичьими руками. И кажется, нет ничего на свете красивее и величественнее тебя. Русское поле, веками ходил по тебе пахарь в лаптях за деревянной сохой и сеятель с лукошком. Много ты повидал на своем долгом веку и хорошего, и горького. Полита ты обильно потом крестьянина и кровью воинов. Ведь так повелось, что все главные сражения разыгрываются в поле. Может, именно поэтому место сражения и зовется полем брани. Год 1380. Эгегей! Люд московский православный! Мама идет! Поднимайся, Русь! И вот Куликово поле, открытое со всех сторон ветром и вражеским стрелом. Рассвет багров и настороже над тихой русской рекой князь Дмитрий вынул меч из ножен, и начался смертельный бой. Ломались копья, словно колья, и стрелы падали дождем по увядающему полю. Людская кровь текла ручьем. Год 1812. Мы долго молча отступали. Досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы, на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие изорвать мундиры, а русские штыки? И вот нашли большое поле. Да-да, именно поле, русское бородинское поле. Потом кто-то остроумно приметил: на Русь шагал Наполеон, но был разбит на поле он. Год 1941. Клянемся с тобою, товарищ, что больше ни шагу назад, что больше не шли вслед за нами безмолвные тени солдат. Пусть то безымянное поле, где нынче пришлось нам стоять, вдруг станет той самой твердыней, которую немцам не взять. И безымянные поля под Москвой и Ржевом, под Ростовом и Калугой становились такими твердыми. Почти 7 веков прошумело после сражения на Куликовом поле. А до сих пор тракторный плуг на пашне под Тулой выворачивает из земли мечи и наконечники копий. Но я верю, что наше поле, наше русское поле навсегда забудет и звон мечей, и грохот орудий, что его никогда не будет топтать кованый сапог захватчика, и что оно будет золотиться хлебами и лезть маками. Русское поле, ты как символ широты души нашей, как символ величия нашей Родины. Не сравняться с тобой ни леса, ни моря. Ты со мной, мое поле, студит ветер висок. Здесь отчизна моя, и скажу не это я. Здравствуй, русское поле, я твой тонкий голосок.